Иногда жизнь кажется слишком шумной, слишком быстрой. Люди вокруг идут куда-то, бегут, торопятся, не замечая друг друга. Ты стараешься держаться, улыбаться, быть сильным, но внутри будто не хватает чего-то важного. Будто ты все время что-то ищешь, и сам не знаешь, что именно. И вдруг одна встреча, один человек, кто-то, с кем ты просто рядом, и становится легче дышать. Это не обязательно любовь с первого взгляда, не огонь страсти. Это тишина, в которой тебе спокойно. Это глаза, в которых ты видишь понимание. Настоящее. Без лишних слов, без масок. Ты не обязан притворяться. Не нужно быть лучшей версией себя. Не нужно доказывать свою ценность. Ты можешь просто быть таким, какой ты есть. Со всеми своими сомнениями, ранами, мечтами и переживаниями. И тебя принимают. Это чувство, будто тебя обняли душой. Без прикосновений. Просто приняли всего. До самого дна. Когда ты встречаешь такого человека, что-то внутри начинает заживать. Медленно, нежно. Не от слов, а от присутствия. От простого «я рядом». От того, как тебя слушают. Как не осуждают. Как молчат вместе с тобой, если слова не нужны. Как чувствуют тебя. Это не обязательно долгий путь рядом. Иногда такие люди приходят ненадолго, но остаются в тебе навсегда. Потому что они помогли тебе вспомнить, кто ты. Они показали, что ты не один. Что есть в этом мире кто-то, кто чувствует так же. Кто понимает глубоко. Кто не боится твоей грусти. Кто умеет быть рядом, даже если ты молчишь. Ты начинаешь верить снова. Не в чудеса, не в сказки, а в простые добрые вещи. В тепло, в искренность. В то, что тебя можно любить не за что-то, а просто так. С такими людьми не страшно быть уязвимым. Не страшно говорить «мне плохо» или «я устал». Не страшно быть неидеальным, потому что рядом сердце, которое не судит, а чувствует, которое не отвернется, если ты не в настроении, если ты в растерянности, если ты сам себя не понимаешь. Ты учишься быть мягче, к себе, потому что рядом кто-то, кто бережно относится к тебе, кто не торопит, не требует, не ожидает. Просто рядом, просто любит. Иногда, после таких встреч, ты впервые начинаешь видеть себя по-другому. Уже не как человека, который должен все тянуть, быть сильным, угождать, а как душу, которая заслуживает тепла, заботы, понимания. И ты начинаешь меняться. Тихо, незаметно для других, но глубоко. Ты уже не готов размениваться на поверхностное. Не хочешь быть среди тех, кто не слышит. Не хочешь терять себя ради чужих ожиданий. Ты становишься честнее, теплее, глубже. И однажды ты сам становишься таким человеком, для кого-то. Тихой гаванью. Тем, кто умеет быть рядом. Кто не боится боли другого. Кто умеет слушать не ушами, а сердцем. Это не магия. Это просто любовь. Тихая, настоящая. Та, которая не требует ничего взамен. Которая лечит своей добротой. Которая остается, даже если жизнь разводит в стороны. Потому что она не в словах, не в обещаниях, не в действиях. Она в присутствии, в глубоком чувстве «ты мне важен». И в этом все. Все настоящее. Иногда мы думаем, что исцеление приходит от одиночества, от уединения, от долгих размышлений. И в этом тоже есть правда. Но часто настоящее исцеление приходит через другого человека. Через глаза, в которых ты видишь, что ты не ошибка. Что ты не слишком, не недостаточный, а просто живой. И этого достаточно. Именно такие встречи меняют нас навсегда. Без громких событий, без внешнего шума. Внутри, словно открывается окно, и в душу входит свет. Тот самый, теплый, мягкий, как солнечный луч в раннее утро. Он ничего не требует, просто согревает. И с этим светом приходит покой. А потом сила. Сила жить дальше, верить, строить, любить. Не потому, что ты обязан, а потому, что ты снова чувствуешь жизнь. Если ты еще не встретил такого человека, не теряй надежду. Иногда такие встречи приходят неожиданно. А иногда, именно тогда, когда ты готов.
И если ты уже знаешь, о ком идет речь, береги. Говори «спасибо». Будь рядом. Ведь такие души, как редкие звезды. Их немного, но одна из них может осветить всю твою внутреннюю вселенную. А может быть, ты сам такой человек. Тот, чье присутствие исцеляет. Даже если ты и не замечаешь этого. Даже если тебе кажется, что ты просто живешь. Поверь, твоя доброта, твоя способность чувствовать, быть внимательным, бережным – это огромная сила. И для кого-то ты уже стал светом. Уже стал поддержкой. Уже стал домом. Спасибо тебе за то, что ты есть.